информация про то, что в одном из парков Шевченковского района э, с аттракциона выпал мужчина, поступила в дежурную часть около 16.20 сегодня. На место событий выехала следственная оперативная группа, которая была осмотрена место события и опрошена свидетелей. Очевидцы рассказывают о том, что мужчина э, якобы находился в кабинке сам, и самостоятельно выпрыгнул с самой высшей точки аттракциона. На данный момент установлена личность мужчины, им оказался харьковчанин 50-го года рождения. Причины, по которым он это сделал и действительно ли это самоубийство, будут устанавливаться в дальнейшем. Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований по статье 115 части 1 с пометкой самоубийства. Следствие продолжается. That's yeah.